Добрый день! Сегодня специалистами компании «Братья Тепла» продолжается установка камина в загородном доме в поселке Варкалово, в принципе, недалеко от города. Здесь использована стальная каминная топка отечественного производителя с боковым открыванием дверцы, то есть тепло у нее угловое. Дымоход от топки использована. Первичный участок — это котловая сталь толщиной 2,5 мм. Дальше идет утепленные сэндвич-трубы. Так и будут выходить через второй этаж на кровлю. Отверстия под дымоход уже были предусмотрены, но немножко не соосаны с точкой установки камина, поэтому пришлось использовать отводящие элементы. В данной топке есть система задвижек, которая позволяет регулировать интенсивность горения дров. То есть ее можно будет снижать практически до нуля, с тем, чтобы был меньше расход и не подкидывать часто. Здесь задвижка, которая закрывает шиберную заслонку вот в этой точке, задвижка, которая дает воздух на горение под красниковую решетку, и задвижка, которая перекрывает подачу воздуха над стеклом. То есть она, собственно, будет являться основной регулировочной задвижкой. В данном случае вокруг камина будет достаточно лаконичная конфигурация, небольшая угловая полка, и дальше пойдет короб до потолка. С левой стороны будет выполнена ниша под дрова. Пока что еще только зачатки, потом будем делать дальше, расскажу подробнее. В качестве изолирующего материала здесь использованы силикатно-кальциевые плиты, которые обладают практически нулевой теплопроводностью, то есть никаких дополнительных отражающих элементов внутрь устанавливать не нужно. То есть весь этот контур будет защищен вот такой плитой. Все стыки будут промазаны железнодорожной мастикой, которая замкнет уже этот контур. Собственно, все пока что. Дальше расскажем подробнее. Спасибо. Сегодня мы будем заканчивать уже обшивку короба камина силикатно-кальциевыми плитами. Напомню еще раз, материал с минимальной теплопроводностью, то есть позволяет практически полностью исключить теплопередачу с внутренней поверхности камеры на внешнюю поверхность короба. Здесь остановлюсь на таком моменте, что в этом месте у нас будет угловая решетка расположена. Так она будет выглядеть. Вырезать вот этот профиль после того, как зашили весь фасад, очень неудобно, потому что толщина вот этой плиты 30 мм. И, соответственно, диск болгарки не поглазит. Потом тут крутиться в узком пространстве сложно. Сразу сделать его с разрывом конструктивно неудобно поймать уровень. Поэтому на этапе первичного армирования полкова вот этой плитой мы сразу же вырезали вот этот узел, то есть никаких подвижек у него нету. Внизу сразу смогли его предусмотреть. Здесь немножко другой конструктив, поэтому здесь у меня просто этого профиля нет. Но сегодня, полагаю, мы закончим этот объект и будем переходить к следующему. По окончании я еще раз расскажу о том, что и как мы здесь делаем. Спасибо. Добрый день, всем же вечер. Сегодня завершили монтаж очередного камина. В процессе я уже рассказывал, как что делалось. Еще раз немножко пробежимся. Здесь установлена угловая топка стальная с боковым открыванием дверцы. Дверца открывается в бок всем своим контуром. То есть вот так вот буквой. Вот. Камин можно спокойно эксплуатировать в режиме открытого огня, главное не забывать за мишку. Здесь вокруг топки смонтирован металлопрофильный каркас, который обшит силикатно-кальциевыми плитами. Практически нулевая теплопроводность этой поверхности, поэтому можно делать в принципе чем угодно. Единственное, что лучевая энергия от топки достаточно сильная, мощная, поэтому фасадную часть не будет делать чем-то небрежным, что не потеряет цвет, не пожелтеет, не обойдет в любом случае. В данном случае у нас использованы для подачи воздуха в термоизоляционный короб угловые решетки. Они разные, то есть у одной подъем вверх идет
То есть, соответственно, она воздух засасывает, трубой идет спуск вниз, соответственно, здесь воздух выдается. Это нужно для того, чтобы охлаждать внутреннее пространство короба. То есть, чтобы топка не перегревалась, чтобы снимать тепло с первичных участков дымоходной системы, чтобы, в общем, не было перегрева, для того, чтобы было более надежно и долговечно. Ну, в данной конструкции предусмотрена фолушка по эскизу заказчика, хотя можно было просто в прямой провод решить, много вариаций. Ну, а рядом выполнена ниша для дров. То есть, в дальнейшем здесь планируется складировать топливо для этого камина. Ниша немного выступает за проем. Соответственно, проем этот он будет уменьшаться, и поэтому вот этот вот выступ, он всего салона. Сделано по предварительному поверхности. Здесь будет натяжные потолки, ну, они будут спокойно подходить к контуру нашего камина. Ну, собственно, на этом пока что все. Сейчас я скажу про второй этаж более подробно.